7 июля 25 год готовим вторую смену спортлаги наши будущие олимпийские чемпионы красавцы красавицы под руководством легендарного тренера Маханько Геннадия Ивановича Александра Курцева, нашего тоже тренера. Спасибо, Саша. Спасибо Иван. Вот. <coughs> Неоценимую помощь оказали в поездке наших деток спортсменов Харьковчан депутат Совета Руденко, Андрей Иванович, аптека 911, Данилиан Сергей Шотович. Также неоценимую помощь оказывает агрокомбинат, лучший производитель молочной продукции в мире. И, как всегда, Салтовский мясокомбинат много-много лет помогает нашим спортсменам. Спасибо им за это большое. Огромное спасибо вооруженным силам Украины, которые дают возможность даже в это время отправлять детей в спортлагеря, заниматься и так далее. Ну, ради этого наши военные силы Украины и воюют, ради нашего будущего, ради наших детей. Господин президент Зеленский все делает правильно. Владимир, спасибо за понимание и помощь. Путин, петух, русский военный корабль. Всем будете разговаривать с Трампом, пригласите его в наш героический город Харьков. Я думаю, он все поймет. Кому надо помогать, а может не поймет. Кто его знает. Всем спасибо. Украина <коспорщик> е и будет. Пока стоит пехота, стоит Украина. Всем Дякую. Дякую. <коспорщик>